Шестиричную кирпичную трубу я выкладываю следующим образом. Я ставлю два нивелира, они отбивают у меня вертикаль, чтобы труба получалась ровно. И далее по горизонту я укладываю кирпичи. Кладку я очень медленно делаю, потому что я делаю это все аккуратно. А когда аккуратно все вымеряешь, почему-то всегда все медленно получается. Как бы ни пытался я быстрее это все сделать, но либо заваливаешь горизонт, либо вертикаль. То есть я так скажу, что увеличение скорости прикладки уменьшает качество работы. А когда качественно работу делаешь, почему-то медленно получается. Поэтому, ну вот вы видите, мне приходится там где-то снимать это все голыми руками делать, каждый шовчик внутри трубы замазывать. Потому что, ну, я понимаю, некоторые строители там говорят: ой, я трубу сложил за 1, 2, 3 дня. Я представляю, как они складывают. Они вот так вот кирпич навалили, здесь мастерком скинули, чтобы сопли не висели, и все, и пошли дальше. Вот. Я так не могу, потому что если сопли вот эти снимаешь, но все равно маленькие там вот такие как бы впадинки остаются. И вот самое главное, вот эти впадинки, их замазать. Нужно это или не нужно. Здесь у меня вот кирпич сюда завалился, я его хочу подбить. Ну, короче, сами попробуйте и все поймете. Очень много времени уходит на различные мелочи, такие как вымерение горизонта, вертикали, дотошное вымерение горизонта и вертикали и замывка печной трубы. Это называется будни самостройщика, потому что только самостройщик будет для себя вот это точное все вымерение делать, вот эту точную замывочку делать. Никакой мастер этим не будет заниматься. Они там наляпают, нашляпают и убегут. Скажут, что гарантию вам дают, но на самом деле вы потом их не сыщете. Лучше делать сразу правильно, чем неправильно, а потом исправлять. Кстати, чтобы раствор не падал внутрь трубы, я вставляю кусок пенопласта. Металлические трубы я покупал в компании Дымовед. Выбрал эту фирму за счет того, что в ней на 40% дешевле металлические изделия, чем, например, в компаниях Феникс либо Вулкан. А изделия выполнены добротно. То есть вы сами можете посмотреть на шов. Отличная сварка, я считаю, просто великолепно. А если брать отдельные изделия, где машины такой сваркой нельзя сделать, идет ручная работа, используется тиковская сварка, ну, тоже хорошо она сделана, так, чтобы вот придраться, что в этой компании хуже, чем в Вулкане либо Фениксе, я не могу. Используется 321 сталь, стенка 1 мм, у Вулкана 0,5 мм на 321 сталь, на трубы дается гарантия 50 лет. Я думаю, что данные трубы в Дымоведе прослужат еще больше. Кстати, мне попался очень хороший менеджер, зовут ее Наталья. Было мне даже неловко перед ней, потому что ее забрасывал множеством вопросов. Она клиентоориентированная, все подробно объясняла. И поэтому как-то тоже это большую роль сыграло на выбор компании. Все остальные компании присылали там счета, ну как-то так, на отвали. А тут клиентоориентированная. Кстати, обратите внимание, что трубы поставляются вот в такой белой упаковке, чтобы их во время транспортировки не поцарапать. Раньше я трубы на твердотопливный котел покупал в компании Ростин, российские тепловые системы, как-то переводится. Там это все шло без упаковки. Одна труба помялась, что-то поцарапалось, мне даже пришлось ехать на завод, менять. А здесь все так великолепно, классно сделано.
но ничего плохого я не вижу. Ладно, я немножко заболтался о домоведе, а то такое уже впечатление складывается, что я ее рекламирую. Ну, все, буду ставить. Наношу немного огнестойкого герметика. Это нужно для того, чтобы дым не просачивался между переходной пластиной. Кирпич имеет неровности. Чтобы пластина переходная с кирпичной трубы на металлическую плотно прилегала к кирпичу, для этого вот и нужен герметик. Хотя это не обязательно. Я смотрю, многие мастера это игнорируют. Назвал переходная пластина. Переходник! Просто переходник. Все аккуратненько надевается. Прижимаю вот так вот. И даю застыть. Когда вот все подходит, прям такое приятное ощущение. То есть вот нигде нету так пустот. Все аккуратненько. Хорошо, что по горизонту вымерял. Так, и сверху сейчас я приложу кирпичи. Положу кирпичи. Померил, прикинул, стал собирать. Каких-то особенностей при сборке металлических дымоходов нет. Вот, разве что, видите, внизу я герметик нанес. И на герметик устанавливаю. Можно обойтись и без герметика. Так. Все установил. Беру резиновую киянку и немного подбиваю. Труба плотно заходит в паз. Сварщик, который сваривал вот этот элемент, забыл внутри почистить от шлака, который налетел на внутреннюю часть трубы. Приходится за него делать эту работу. Если оставить, то к шершавой трубе очень быстро будет налипать сажа. Под углом 45 градусов я смещаю дымовую трубу. Здесь ставлю тройник и старт-сэндвич. И уже сэндвичем буду выходить через крышу. Вырезал я обрешетку, может быть не совсем красиво. Еще и пилой чуть-чуть зацепил, дырочка тут виднеется на улицу. Но это все закроется мастер-флешем. Здесь нет ничего такого опасного. Сейчас моя задача перенести данную трубу, разметить, наверное, так выражусь, данную трубу на металлочерепице, чтобы потом сделать проход. Для этого красным карандашом я делаю разметки на расстояние по 4 сантиметра. По этим разметкам я устанавливаю перекрестие лазерного нивелира и переношу все на металлочерепицу. У вас получится эллипсообразное очертание из красных точек.